Здравствуйте, уважаемые телезрители! Вы смотрите программу «Мордовское яблоко». Перед нами Василий Дмитриевич Гусляников, правозащитник, общественный деятель, политический деятель даже, можно сказать. Так как у нас программа в поддержку партии «Яблоко», то вот я вам хочу посоветовать все-таки обратить внимание на эту партию и посмотреть их сайт, почитать, чем эта партия отличается от других партий, и потом задуматься, когда вы пойдете на выборы, за какую партию голосовать. Вот я советую все-таки за партию «Яблоко». То, что они пока не у власти, то, что их небольшое представительство в представительных органах, законодательных органах, это не их вина, это вина тех, кто не ходит на выборы, тех, кто не поддерживает их, ни материально не поддерживает, ни словом, те, кто постоянно сомневается, не хочет себя отдать свое слово никакой партии, а это значит человек политически пассивный. Нет, Владимир, я думаю, что здесь немножко не так. Тут большая вина еще власти, которая практически из выборов у нас сделала голосование. Согласен. Если была бы возможность от каждой партии свободно выдвинуться, я думаю, народ бы с удовольствием пришел бы и сделал бы свой выбор. 3 марта 90-го года состоялось событие, которое очень сильно изменило общественную гражданскую жизнь жителей Мордовии. Расскажите, пожалуйста, об этом. Да, значит, только не 3, а 4 марта 90-го года, это 30 лет вчера исполнилось этому мероприятию, прошли первые квазисвободные выборы на территории Мордовии. То есть это было в масштабе всей страны, но мы будем говорить про Мордовию. То есть на территории Мордовии была возможность провести альтернативное голосование. То есть если раньше при СССР мы всегда ходили голосовать за одного из одного, фактически выбора не было, то здесь были полностью выборы, особенно в округах по городу Саранску. Если Верховный Совет Мордовии еще где-то и были округа такие, где был один кандидат, то в городской совет все округа были альтернативные. Более того, в некоторых округах было по 4-5 человек кандидатов в депутаты городского совета образца 1990 года. Почему так получилось, можно задать вопрос. И я скажу, потому что я активно занимался этим вопросом. То есть тогда, в период перестройки уже, начались из Москвы в первую очередь сигналы о том, что надо демократизировать общество. Что это означает? Это означает, что дать больше прав народу. И тут на самом деле неоценимая заслуга Горбачева в том, что под его руководством КПСС дала слабину и приняли закон о выборах в местные советы, в областные советы, в республиканские региональные советы и Верховный Совет РСФСР. То есть, прежде, годом ранее, в 1989 году, состоялись выборы депутатов СССР, где уже многие округа были альтернативные, и, как мы знаем, тогда, если даже некоторых не народ избирал, а, например, было много кандидатов, которых назначала Академия наук СССР. То есть вот таким вот образом. То есть здесь уже было на самом деле, можно назвать их квази. Квази это почти, так слово, почти свободные выборы. Почему я говорю почти? Потому что все-таки 130 из 175 округов в выборах в Верховный Совет Мордовии были безальтернативные. Это как раз и говорит о том, что вот это были квазисвободные выборы, потому что в Саранске были альтернативные выборы, а в других округах сельских в основном это были безальтернативные выборы, и в основном туда прошли те люди, которые занимали видные посты в партии или в советской власти, то есть или первые секретари, или предрики, или и те, и другие вместе. Поэтому в Верховный Совет из 175 депутатов большинство, абсолютное большинство, было в руках КПСС. Но что хорошо, что к тому времени КПСС уже умирала.
То есть шли народные митинги по всей стране, а в Москве, как мы помним, в феврале 90-го года на Манежной площади собралось столько народу, что все переулки были заполнены народом, и по разным оценкам от 200 до 500 тысяч человек было на Манежной площади. И тут уже не могла устоять никакая 6-я статья Конституции СССР, в которой была записана правящая роль и руководящая роль КПСС. И после этого 6-я статья из Конституции была убрана. Ну, это, можно сказать, придало демократам, как сказать, силы, когда увидели, что есть результат от их действий, то есть народ может решать какие-то задачи. И поэтому мы активно провели избирательную кампанию марта 90-го года, и в нашем городском совете было избрано большинством людей, кандидатов в депутаты, которых выдвигала Демократическая Россия. Тогда как раз формировалось и общественное движение, а позже это преобразовалось в политическую партию «Демократическая Россия», которую возглавляла Галина Васильевна Старовойтова, а я был у нее заместителем в этой партии. Эта партия имела свой устав, свою программу, и в программе, естественно, были все демократические начала. Вот чего у нас сейчас не хватает для нормальных демократических выборов? Не хватает демократического закона о выборах. Что это из себя представляет, по моему видению? Мне кажется, для того, чтобы народ имел возможность проголосовать за тех, за кого он хочет, необходимо ему дать такую возможность. Для этого он должен иметь свободное выдвижение кандидатов в депутаты. То есть, по моему мнению, любая официально зарегистрированная партия в Российской Федерации, а сейчас таких более 50 партий, должна без сбора подписей, без денежного залога, без всяких депутатских муниципальных фильтров иметь возможность зарегистрировать в любом избирательном участке своего кандидата на любой пост. То ли это выборы народных депутатов, как раньше называли, сейчас просто депутаты, то ли это выборы глав регионов, то ли это администрации областей, руководителей или даже президента Российской Федерации. Вот мы менее чем полгода, менее чем год назад мы разбирали список депутатов Верховного Совета Мордовии, который вы перечислили. А теперь у нас попался, вернее, вам на руки попался список избранных депутатов Горсовета в 90-м году. Вот вы не могли бы кратко пройтись, свои воспоминания, поделиться со зрителями об этом списке? Да, конечно, я фактически абсолютное большинство этих людей знаю, и поэтому могу рассказать свои ощущения и, может быть, о той деятельности и работе, которую вели депутаты Горсовета. Некоторое время назад я обратился в архив для того, чтобы заполучить фамилии этих депутатов. Ну и в конце концов я отыскал это в архиве самого Горсовета. Мне этот список был предоставлен. Я прошел по нему и вспомнил, в общем, всех активистов. Надо отметить, что среди 200, а тогда был большой депутатский корпус, в Горсовете было 200 депутатов. Так вот, среди этих депутатов большинство оказалось тех, кто был выдвинут нашей демократической Россией. А ситуация складывалась таким образом, что даже многих вновь избранных депутатов я и в лицо-то не знал. Они приходили и говорили, что я, мол, поддерживаю позицию, программу демократической России, и мы этих людей выдвигали. А уже в избирательной кампании народ хорошо поддержал демократическую Россию, и около 120 человек из депутатов Горсовета это были выдвиженцы от демократической России. Угу. Ну вот я тут выписал список наиболее активных депутатов-демократов, которые
вели очень серьезную работу в своем округе и в том числе в горсовете. Ведь надо отметить, что это депутаты горсовета впервые обнародовали справку о злоупотреблениях высших должностных лиц республики, которую потом опубликовала газета «Саранские вести». Кстати, главным редактором этой газеты «Саранские вести» был народный депутат городского совета, Саранского городского совета, и который вот Алексей Новиков, да, который опубликовал вот эту справку. И в этой справке говорилось о всех злоупотреблениях. Там много было всего перечислено, и потом целая газетная статья была. Но я только заострю внимание на одном моменте. Как вы помните, в наше славное время мы все вместе пели песню «Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек». Ну, как оказалось, в период перестройки, когда начали поднимать архивы, не так уж больно-вольно дышалось человеку, особенно в 1937-1938 годах, когда сотни тысяч были незаконно расстреляны, умерщвлены, а миллионы людей прошли через ГУЛАГ. Вот. Поэтому оказалось, что не так вольно дышалось-то. Ну и в тот момент еще проблемы были экономического характера. Те, кто люди в возрасте, помнят о том, что трудно было и с продуктами питания, и товары народного потребления. Так вот, были присланы около 90 автомобилей «Жигули» для продажи инвалидам войны. Тогда была проблема купить автомобиль. И вот для того, чтобы уважить к Дню Победы, это был 90-й год, к Дню Победы были присланы автомобили для продажи инвалидам войны. Но надо отметить, что ни один автомобиль из этих 90 штук не попал по назначению. Косвенно можно сказать, что и до этого также распоряжались, возможно... Я про косвенно не знаю, тогда не было еще периода гласности, поэтому, хоть и раньше был там и комитет народного контроля, и комитет партийного контроля, который следил за тем, чтобы партийные бонзы не зарывались, ну, я скажу, что они хорошо следили, и партийные бонзы не зарывались. Они каждый знали, кому положено носить андатровую шапку, кому там песцовую или какую другую. Потому что каждый, как говорится, сверчок знал свой шесток. Это уже потом, вот, в годы новой России, уже тут номенклатура, она просто отмела все знаки приличия и стала просто грабить страну направо и налево. И сейчас не мудрено, когда уже взяточников ловят и деньги у них измеряют не какой-то цифрой с нулями, а тоннами просто. Мы знаем о том, что там у высокопоставленных милицейских чиновников там 2,5 или 3 тонны денег было и в российской валюте, и в иностранной валюте. Вот до чего мы тут, так сказать, дошли. Ну, а тогда вот эти 90 автомобилей не попали к инвалидам войны, а попали все к чиновникам. Этот список был опубликован. И на вас было организовано покушение. Это уже чуть позже была отдельная песня. Так вот, когда этот список был опубликован, а тираж у газеты «Саранские вести» был не настолько большой, там около 5000 экземпляров, поэтому эту информацию не до всех донесли. Телевидение было под контролем еще КПСС, поэтому выступить на телевидении с разоблачением этого некому было. Да и журналисты тогда еще только начинали проявлять строптивость и желание показать именно свое расследование. Поэтому эта справка вот тихо прошла, не особо замеченной. Но поскольку я возглавлял фракцию «Демократическая Россия» среди депутатов Верховного Совета Мордовской ССР, то так или иначе эта гласность дошла и до депутатов Верховного Совета, и тогда было принято решение огласить расследование по этому факту злоупотребления высших должностных лиц, в основу чего положить вот эту справку. Ну, а поскольку сами себя должностные лица КПСС не захотели расследовать и, так сказать, критиковать,
то меня избрали сопредседателем вместе со Скопцовым, который в то время возглавлял Реском коммунистической партии РСФСР. Вот. Ну, а поскольку на самом деле критиковать своих друзей было не с руки, то Скопцов попросил меня, говорит, поскольку ты сопредседатель, давай ты и будешь выступать. Ну, а когда дело дошло до того, что должно прозвучать вот это обвинение высших должностных лиц, в котором были там и секретари обкомов, и работники Совета Министров, и секретари райкомов, все, то на меня было организовано покушение для того, чтобы я не смог выступить. Но оказалось, что в этот момент дома, как раз вот в подъезде, когда я выходил на работу, чтобы потом ехать на сессию и озвучить этот доклад, эти нападавшие стояли в коридоре, но их спугнул сосед, спускавшийся этажом выше, и поэтому я в тот день благополучно дошел до Верховного Совета и огласил эту справку с трибуны. Поскольку раньше шла трансляция, прямая трансляция сессии Верховного Совета, то вот эта справка уже получила гласность в масштабе всей Мордовии. Саранские вести ведь практически только в Саранске распространялись, а здесь по телевидению вся Мордовия узнала, какая у нас была власть и как они, так сказать, отстаивали интересы народа. Но те, кто были наняты для того, чтобы не допустить этого оглашения моего, отработали сутки спустя. То есть на следующий день я был жестоко избит. Слава Господу, можно сказать, что я выжил. А выжил я только потому, что занимался всю жизнь спортом. Я первый удар пришелся по голове, сознание не потерял, смягчила шапка из кроличьего меха, а потом я отбивался ногами от той металлической трубы, которой потом мне все-таки переломали ноги и руки. Вот. Но народ собрался, спугнул этих бандитов, и я, в общем, остался благополучно жив. А сейчас иногда у вас не побаливают эти места? Нет, побаливает нет, но после этого я уже с большим трудом играл в волейбол, поскольку я всю жизнь занимался волейболом, был в свое время чемпионом республики по волейболу, то, естественно, прыжок стал в 2 раза меньше, потому что 1,5 месяца в гипсе, потом разработка, и уже прыжок был не такой мощный. Ну, переходим мы к нашим баранам. То есть это в поговорке бараны, а на самом деле это замечательный состав нашего городского совета. И когда я вот проработал все эти 200 фамилий, то я выбрал примерно 30 человек. Это те фамилии, которые были активисты демократической России. Ну и надо отдать должное, что все-таки партократам КПСС удалось заиметь там большой процент в городском совете, и они отстаивали свои позиции довольно рьяно. Но все-таки большинство было у демократической России, поэтому эта справка, вот о которой я говорил, она была обнародована, так как большинство проголосовали на сессии Горсовета за то, чтобы ее напечатать в Саранских вестях. А Новиков, он депутат? Он депутат Горсовета, был как раз... Почему его нет в этом списке? Есть он в этом списке. Что-то я его не нахожу. Горсовета. Да? Значит, вот я хотел пройти по этому списку. Да, давайте. Левашов Валерий Михайлович. Это старший инженер завода «Электровыпрямитель», один из организаторов известного объединения неформального демократического инициатива. То есть еще годом ранее до этих выборов мы собирались все вместе неформально, обсуждали вопросы выборов, и в том числе, когда пришла возможность участвовать в этих выборах, его выдвинули, народ избрал, и он был депутатом и активно работал. Круглов Николай Иванович. Он зав. Отделом Госсобрания Республики Мордовия сейчас, но в то время он был секретарем парткома литейки. Это крупнейший у нас литейный завод был, и, надо сказать, один из центров таких революционных, поскольку на литейном заводе работа тяжелая,
и очень много мужчин-литейщиков, которые занимались такой тяжелой работой. А еще Ленин сказал, что пролетариату нечего терять, кроме своих цепей. И вот пролетариат на литейке был очень активный. Много людей было и в демократической России активистов, и в том числе даже сам секретарь парткома, он понимал, вот какая волна у них на заводе идет. И он, можно сказать, стоял тоже в авангарде этой борьбы за перестройку, но именно за перестройку в партии. Ну, людям, которые уже в возрасте, они помнят о том, что в конце 80-х, несколько лет до падения КПСС, были предложения сделать платформы в КПСС. В том числе активно обсуждалась демократическая платформа в КПСС, в которой были несколько человек, инициаторы вот этой демократической платформы. И когда я посмотрел их позицию, их программу, то мне очень захотелось им помочь. И я в то время как раз вступал кандидатом в КПСС, так и писал в заявлении, чтобы участвовать в демократической платформе КПСС и переориентировать партию на путь демократии. Если бы нам это удалось, то сейчас бы пример весь мир брал бы не с Китая, который под руководством Коммунистической партии Китая строит капитализм, а была бы КПСС, демократическая партия, коммунистическая, и она бы строила бы тот же самый капитализм. И я думаю, было бы пользы больше, потому что структура в КПСС все-таки была сильная, была отработана и так далее. Там ведь надо было только поставить на новые рельсы молодых и так далее, и дело бы пошло. Поэтому вот Николай Иванович Круглов, он был в то время секретарем парткома литейки и активно выступал за перестройку. И активно работал в городском совете, а в то же время, когда через год я победил на выборах президента Мордовии, я назначил его руководителем администрации президента, а в то время можно было быть и в исполнительной власти, и быть депутатом. Более того, можно было быть депутатом нескольких уровней. Например, Николай Павлович Медведев. Он был и депутатом России, занимал там даже большой пост в Верховном Совете РСФСР, а потом Российской Федерации, и был депутатом Горсовета. Шаинова Маргарита Васильевна – это журналист с телевидения. Она, можно сказать, основоположник вот этих свободной журналистики в нашей стране. То есть она одна из первых делала репортажи такие боевые, честные, в которых давала возможность высказаться не только тем, кто давно уже был депутатом, имел определенный опыт и связь с руководством, в котором было засилье коммунистов, но и нарождающейся демократии. И Маргарита Васильевна работала долго, потом еще и активно на телевидении продолжала работать. Прохоров Виктор Александрович. Это инженер из объединения «Орбита», тоже активный член Демократической России и активный депутат Саранского горсовета. Федотов Николай Михайлович. Это довольно грамотный депутат, он кандидат экономических наук уже в то время был, тоже активный депутат, который стоял на позиции перестройки и активно участвовал в работе Саранского горсовета. Волков Александр Александрович – это депутат, которого выдвинули и избрали на военной базе, он активно работал, он также инженер вот с военной базы. Кузьмин Василий Алексеевич – это один из журналистов, соратник тех Новикова, которые в «Саранских вестях», и других журналистов, которые потом уже активно писали про демократические процессы в нашей стране. Вот. К сожалению, сейчас он уже умер. Василий Алексеевич Кузьмин. Ворожейкин Геннадий Михайлович – это начальник цеха с механического завода, один из
активных народных депутатов и занимающий довольно солидную должность. У нас еще был с механического завода начальник цеха Кирюхин Сергей Васильевич, также был начальником цеха. То есть с механического завода там была хорошая обойма народных депутатов, которые активно продвигали вот идеи перестройки. Дальше Новоселов Владислав Семенович, это старший инженер НПО силовой электроники, мой коллега, мы вместе работали, он также очень активно выступал в то время. Юнязов Владимир Григорьевич, этот человек вел длительное время кружки в Доме пионеров, то есть занимался педагогической деятельностью. А к нам пришел и говорит, что я поддерживаю вот эту позицию демократической России. Мы его поддержали на выборах, и он вот был избран депутатом Горсовета. Савельев Борис Петрович, это известный народный депутат. Он был ассистентом на историческом факультете нашего университета, кандидат исторических наук, активный участник митинговой демократии, а потом активно работал среди депутатов городского совета, а потом работал уже у меня в администрации президента. Петров Александр Сергеевич, это вот тоже активист, народный депутат, избранный от механического завода, и он большую пользу принес в работе и становлении работы нового демократического городского совета, поскольку он был освобожденным работником в горсовете. Кузюткин Виктор Михайлович, это активист с пригородного предприятия, как оно называлось в Луховке тогда, это несколько раз переименовывалось, сельскохозяйственного машиностроения, вот сейчас, по-моему, называется это предприятие, тоже активист был. Дубровин Яков Иванович, тоже народный депутат, активно выступал. Известный Гауэр Эгон Евгеньевич, ну, в то время он был безработный, но избрался народным депутатом, поскольку был очень смелым, напористым, за словом в карман не лез и не боялся обвинять всю верхушку власти, которая в то время была у руля, и которая имела много промахов, в том числе, вот о чем я и рассказывал, про 90 автомобилей «Жигули». А почему, когда в 91 году решили вместо Сухарева выбрать Макаркина, и была проверка, получается, горсовета, и от горсовета туда в университет пошел проверять Гауэра? Я тут не могу сказать, поскольку у них там была своя кухня, и я не все тонкости знаю, но он был активный человек, а поскольку контрольный пакет акций был в руках демократической России, они, может быть, его отрядили, потому что он, для него не было авторитетов, он поэтому мог там с любым разговаривать на равных и даже, может быть, свысока. Что касается вот там какой-то проверки, я просто сейчас не имею информации, о чем там шла речь. Вот. Но Сухарев Александр Иванович, он длительное время возглавлял наш университет. Он был очень образованный человек, но он был человек той эпохи, поскольку в свое время, он еще в ранние годы работал секретарем райкома в другом регионе, а сюда вот уже, когда пришел, стал ректором, естественно, отстаивал интересы обкома КПСС, и поэтому тут были проблемы с нарождающейся демократией. Далее, Калашников Сергей Григорьевич, это тоже выдвиженец с механического завода. Вот видите, уже человек 5 там. Пролетариат. С механического завода. Нет, он тоже был интеллигенция, поскольку он был, наверное, где-то в ранге старшего инженера, работал, а потом был освобожденным работником в администрации, даже, по-моему, зам руководителя администрации Саранского городского совета. Рябухин Евгений Михайлович, он, по-моему, пришел с телевизионного завода.
тоже активный человек, и на митингах активно выступал. Но позиции у него были такие, что он не примкнул к демократической России, а даже одно время возглавлял здесь отделение Либерально-демократической партии России, то есть дружен был с Жириновским. Кульчихин Борис Михайлович тоже активный депутат был, и он тоже, по-моему, освобожденный был работник потом. Басамыкин Виктор Александрович, это старший инженер с нашего НПО силовой электроники, вот, активный тоже депутат был и избрался под знаменами демократической России. Чернавин Вадим Викторович, это человек, который уже был постарше даже нас и имел опыт работы большой. Он занимался земельными вопросами и уже в Саранском горсовете был также освобожденным работником и дальше занимался земельными вопросами длительное время. Потому что он и до этого геолог был. Да, да, это он его занимался именно земельными вопросами до этого. То есть Вадим Викторович Чернавин довольно опытный сам по себе специалист и активный депутат был. Моисеенко Владимир Александрович. Я даже сейчас вот не могу сказать, может быть, даже он был и нигде не работал, поскольку он был инвалид, ходил с клюшечкой, прихрамывал, но активный был участник наших митингов и избрался вот депутатом и активно работал. Сырбихин Анатолий Николаевич. Он избрался народным депутатом, был очень активным человеком и даже на освобожденной работе, то ли зав. Отделом был в городской администрации в то время. Прахова Мария Павловна, это инженер, по-моему, с телевизионного завода. Ну, в то время она уже увольнялась и стала заниматься малым бизнесом, но была активным депутатом. Сахно Владимир Иванович, тоже очень активный депутат был. Виноградов Олег Александрович, об этом человеке я могу сказать больше. Это кандидат физмат-наук, это мой старший товарищ. Он был еще у меня преподавателем, когда я учился на физическом факультете в университете. А в период перестройки мы очень близко сошлись на той почве, что проблема возникала вплоть до того, что трудно было приобрести молоко в городе Саранске. А в то время у него родилась маленькая внучка, и он в поисках молока по городу Саранску нигде не мог его купить. После этого он как раз примкнул к нам на митингах, и тут мы близко познакомились и стали идти в одном направлении. И вот он избрался депутатом горсовета и активно работал и как депутат, а потом я его назначил министром образования в нашем правительстве, в котором он проработал почти 1,5 года до разгона нашего правительства. Паксюткина Марина Федоровна и Лагошина Светлана Николаевна – это две подруги инженеры с ВНИИСа. ВНИИС в какой-то степени тоже был центром зарождения демократии, поскольку там была боевая группа, в том числе там и были депутаты, которые избирались в Верховный Совет Мордовии. Поэтому вот и Паксюткина Марина Федоровна и Лагошина Светлана Николаевна были активными депутатами горсовета, а Лагошина Светлана Николаевна, она даже была тут заместителем председателя движения «Демократическая Россия» нашего республиканского отделения. Таратов Василий Тимофеевич, он был избран от приборостроительного завода. Он занимал в то время большую должность, был начальник вычислительного центра на приборостроительном заводе и имел большой вес среди депутатов, и сам по себе был солидный человек, он был постарше нас, и потом был избран на альтернативной основе председателем городского совета, и некоторое время вот он возглавлял этот в качестве председателя горсовета и рулил деятельностью совета. Медведев Николай Павлович, я уже об этом сказал, тоже с приборостроительного завода. Он в свое время там был секретарем парторганизации.
но в период перестройки вовремя сориентировался, что КПСС приходит конец, и поэтому надо идти в сторону демократии. И он активно участвовал в избирательной кампании, был избран и депутатом в Саранский горсовет, и народным депутатом Российской Федерации, и там возглавлял комитет в Верховном Совете РСФСР, а потом Российской Федерации. Известный также народный депутат Саранского горсовета в то время был Столяров Анатолий Федорович. Он был журналистом газеты «Республика молодая», потом уже в газете «Известия Мордовия», «Советская Мордовия», потом «Известия Мордовия», одно время даже был главным редактором. Также активным депутатом был Степман Станислав Георгиевич, Грызунов Владимир Николаевич с приборостроительного завода, к сожалению, тоже сейчас уже ушедший из жизни. Это вот примерно 30 человек тех активистов, которые занимали активную позицию от демократической России. Но я хотел бы еще сказать несколько слов о том, что в Саранском горсовете ведь были и серьезные, так сказать, тузы, как я их называю. Те депутаты, которые из года в год избирались всегда. Ну, например, там были Емелькин Владимир Васильевич, в то время он зампредседателя комитета Гостелерадио Мордовия. Юшкин Юрий Фролович, он в то время был активным в партийной работе, а в моем правительстве в 1992 году возглавил Министерство культуры. Макушкин Виктор Миронович, в то время он был или проректором МГУ, я не знаю, или уже был избран ректором МГПИ. Вот, поэтому он был народным депутатом. Иванова Людмила Александровна, она была секретарем горкома КПСС, можно сказать, идеологом КПСС, поскольку активно выступала на разных митингах. Если многие активисты и партработники чувствовали приближение своей кончины партийной, то Людмила Александровна не брала это в голову и активно выступала и проповедовала красные идеи, вплоть до того, даже когда уже и КПСС рухнула, и она была активным деятелем в Коммунистической партии Российской Федерации и даже избиралась в Совет Федерации в то время. Значит, Аширов Рафаил Закиевич, в то время он, наверное, был главный врач республиканской больницы, а потом уже одно время он даже был в середине 90-х и министром здравоохранения, а в последующие годы он в Государственном собрании Республики Мордовия был в ранге заместителя председателя. Миточкин Валерий Иванович. Валерий Иванович – это работник Комитета госбезопасности, и в то время, по-моему, он уже был в ранге заместителя председателя, дослужился до генеральского звания и активно работает сейчас во властных структурах, по-моему, возглавляет там Совет Безопасности в нашей республике. Или возглавляет боевое братство. Это уже, да, как общественная организация, да, то есть формально у них создана вот такая организация общественная, в которой Миточкин руководитель. Калеткин Олег Петрович. Ну, Олег Петрович, можно сказать, в городе Саранске был крупнейшей звездой. В то время он был председатель горосполкома. Потом на рубеже эпох, когда КПСС превращалась в Коммунистическую партию Российской Федерации, он был первым секретарем горкома. И одновременно он был депутатом Верховного Совета. То есть вот так. И много должностей, и званий, и депутатов. И пытался он возглавить исполнительный комитет городского совета, но тогда на альтернативной основе был избран другой человек. Там одно время и Медведев руководил, и Салимов руководил. Вот таким вот образом. А потом уже пришел и Рыбин в исполнительную власть, нашу городскую. Суйдяйкин Николай Федорович.
он возглавлял партийную организацию завода «Резинотехника». Это тоже крупное предприятие, но ориентация уже была несколько другой, нежели на литейке. Поэтому тут можно сказать, что у Сульдяйкина был красный оттенок, поскольку он и был секретарем освобожденным на этом предприятии, вхож был в обком партии и отстаивал интересы обкома партии. Уткин Николай Александрович в то время был первым секретарем Саранского горкома КПСС, и, можно сказать, это в республике был второй человек после Березина и первый человек в Саранске. И все безобразие, которое творилось накануне выборов, мы уже об этом говорили, когда нам не удалось Альберта Александровича Русских провести кандидатом в депутаты СССР в 1989 году. Все это дело организовывал первый секретарь горкома Уткин. Под его руководством, чутким руководством, собрание избирателей не проголосовало за Русских Альберта Александровича. Нинюков Иван Яковлевич, он в то время был председателем исполкома Пролетарского райсовета и в то же время вот был депутатом горсовета, где активно работал. У меня с ним потом сложились хорошие взаимоотношения, когда он был тут министром в разных правительствах по тарифам и так далее. Вот. Замечательный человек, один из немногих тех номенклатурщиков, который понял, что можно работать в новом обществе честно, справедливо и все такое. Летюшкин Владимир Васильевич, в то время он был главным инженером на светотехнике, это крупнейшее наше производственное объединение, и также у него было не последнее слово в Саранском горсовете, где он активно выступал. А сейчас он представитель в Совете Федерации. Да, сейчас он уже несколько созывов член Совета Федерации. Поэтому вот человек пошел по представительной власти, дошел до самых верхов в нашей стране. А до этого Лисмов возглавлял, да, в 90-х годах? Да. Так, вот если подытожить, Василий Дмитриевич, если вернуться именно к списку демократических кандидатов, в целом, эти люди, если сравнивать их с депутатами недемократическими, можно сказать, что они были более умные, более порядочные, менее коррумпированные в целом? Ну, насчет того, что более умные, тут можно говорить, что бабушка надвое сказала, потому что среди депутатов, тех, которых выдвигала КПСС, было тоже очень много умных людей. Например, был депутатом Виктор Иванович Ивлев, уважаемый преподаватель с университета, кандидат физмат-наук, очень умный человек, очень порядочный человек. Но именно это был выдвиженец, согласованный с обкомом. То есть у обкома были свои разнарядки, сколько выдвинуть там трактористов, сколько доярок, сколько инженеров и так далее. А у нас, к сожалению, может быть даже к радости этого не было. У нас было одно – приверженность идеалам перестройки, идеалам демократии. Поэтому, если и среди наших кандидатов там были и тот же Виноградов, кандидат наук, и Савельев Борис Петрович, кандидат наук, вот, и там другие, там Федотов Николай Михайлович, то среди других очень тоже было много умных людей. Но я скажу, что среди наших кандидатов было много смелых людей, которые готовы были идти, поступиться даже многим, часто и работой. Ведь не секрет, что многих из-за того, что они стояли на демократических позициях, выживали с работы. На одной из сессий горсовета я, как депутат Верховного Совета, присутствовал, а по положению я имел право присутствовать на любом заседании нижестоящего совета. И сидел рядом со мной, разговор вели там руководители предприятий, с приборки там с другим руководителем, один другому говорит: и что ты до сих пор этого Таратова не уволишь? Вы понимаете, о чем речь? Ну, можно даже сказать, тогда и попытки меня было уволить с работы. Я, правда, тогда в прокуратуру обратился, они от меня быстро отстали, потому что я в то время был неоднократный победитель конкурса «Лучший по профессии» у себя в НПО силовой электроники.
и народный депутат, которого так просто уволить невозможно, и от меня отстали. Но попытки таких вот гонений, в том числе в первую очередь по работе, были неоднократно. Поэтому говорить о том, что наши депутаты были умнее, я не могу сказать, но они были смелее. И они именно выступали за преобразование нашей страны от тех методов, которые были, в которые были там ложь, обман и все такое, об этом можно много говорить. Именно для того, чтобы мы встали на рельсы демократии. И нам это удалось. Василий Дмитриевич Гусляников, спасибо большое. Спасибо.